Всем привет, ребята! Меня зовут Лена, и сегодня я бы хотела снять на такую тематику видео, что я боюсь. И если кому-то нравится видео, то смотрите, но если кому-то такие видео не нравятся, то сразу же выходите. И давайте же начнем. Первое, что мне просто категорически не нравится, и я просто боюсь, это вода. Это очень странно, но я боюсь. В ней утонуть. Тоже очень странно, но вот допустим я стою на берегу речки или же моря и я просто не буду заходить туда, пока мне не скажет кто-то или кто-то мне не подаст или я сама не подам себе какую-то ситуацию или же переборю свой страх. Второе, что мне просто и мне не нравится в себе, потому что я очень боюсь, это насекомые. Ну не так, что бабочки, жучки, всякие такие миленькие. Нет, я боюсь червяков. Это очень странно, но вот такая вот я. Третье, чего я боюсь, это я боюсь высоты. Ну не так, что прям я боюсь высоты, но я боюсь упасть. Высоты. допустим из какого-то дома или же из какой-то лестницы это просто просто капец следующее что мне категорически не нравится и чего я боюсь это врачи я просто терпеть их не могу врачи хирурги это дословно это просто ужас какой-то. Я их просто-просто боюсь. Я не знаю, как вам передать это, но реально я боюсь их. Капец. Следующее, чего я боюсь, это я боюсь остаться одна. Дома где-то через 10 или же больше лет. Когда я уже буду самостоятельная совсем. Я просто боюсь одна оставаться дома. Ну да, я могу себя там развлечь чем-то, но когда я спокойно смотрю какой-то фильм или сериал, или вообще телек, то у меня такие слух, а у меня слух нормальный. И я чувствую, как будто кто-то приближается или чьи-то шаги. Это меня очень-очень пугает. Ну вот и все, мое видео подошло к концу. С вами была Елена Верс. До скорой встречи.